Делаем стейки для Колюшки сегодня на рыбалочку. По красоте. Сальцо шикарное такое. Шпик. Бутербродики, чай. Дорогие друзья, всем привет. Володя на связи. Ну что, я решил съездить, так сказать, на вечернюю зорьку за Колюшкой. Время 2:30 дня. Сейчас перестроимся. Время 2:30. Я решил так, ну не знаю, по настроению буду. Ну, наверное, до упора там. Часиков до 10, до 11. Может, передумаю, раньше уйду, может, позже. Посмотрим. В том году, в декабре, я еще съездил пару раз за Колюшкой, не снимал, правда. Ну так, там один раз 90 штучек, а первый раз совсем немного поймал. Вот вчера сосед был, 119 штук поймал, до обеда тоже, с утра был. Посмотрим, что из этого получится. Да, и, кстати, еду Дамба-Юг, Финский залив, Дамба-Юг, морская сторона. Там у меня точечка есть, я на ней хорошо ловил, в принципе, всегда. Ну, не всегда, бывали, конечно, такие полупустые выезды, но, по крайней мере, пустым оттуда ни разу не выезжал. Вот попробую. Сегодня еду с палаточкой, с печечкой следопыт, с термосом, с бутербродиками. Так, по-простому, но с чувством, с толком, с расстановкой. Заправились, взяли кофейку. Минут через 15 будем на месте. Да-да. Что-то прям снег такой начался лютый. Одно радует, что я в палаточке. Вроде даже ветерок раздувает. Ну ладно. Главное выставиться. Печечку зажечь, и все будет отлично. Я, кстати, на вечернюю зорьку зимой на Колюшку первый раз еду. Всю жизнь езжу за Колюшкой, но вот на вечерку никогда не ездил. А сейчас, смотрю, такая тенденция пошла, в моде стала. Мужички с палаточками на вечернюю зорьку гоняют. Вот и я решил, чтобы рано не вставать, утром выспаться, собраться и поехать. Ну, въезжаем на дамбу. На самом деле мне от дома ехать до места где-то полчаса, там минут 35 максимум. Вообще недолго. Это без суеты, там на скорости 100. Сейчас будем смотреть, кто где там народ сидит, не сидит. Ну, сидит по-любому, конечно, народ. И на морской, и на городской стороне. Вон в порту корабль большой какой-то стоит, с краном с таким. Вон машин сколько. Народ. Это только в начале здесь. Я еду ко второму створу. Там, наверное, еще больше будет. Не знаю, видно, нет. Вот корабль здоровый стоит. И вон рыбачки, там толпа целая. Это вот первый створ мы проезжаем, а у второго перед туннелем справа будем парковаться уже. Народ идет прямо здесь. Что-то такой снегопад-то. Ничего не видно, все белое впереди. Короче, с горем пополам я поставил палатку. Лютейший ветер дует. Хотел, извините, поснимать со стороны, но это бесполезно. Взял вот такую печечку с собой, следопытика. Взял запасной баллон, один в ней. Сделаю пока 4 луночки. И посмотрим, будем выставляться. Короче, такой ветер раздулся. Я весь он взмок, аж пока прыгал, скакал, там все это прикручивал ее. Но зато сейчас комфортно, не дует. Все. Итак, свет наладил. Печечка работает. 4 штучки поставил. Палочки. Посмотрим, что из этого получится. Я говорю, еще раз повторяюсь, первый раз на вечернюю я. Вон у меня испарина еще идет, как Володя взмок, пока все это дело делал. Ну, дует там хорошо. Прям по полной программе. Ну ничего. Сейчас дожгу баллон, там полбаллона, наверное, где-то. Если закончится, поставлю новый. Вот так, в принципе, конечно, в палатке милое дело, друзья мои. Сидишь как человек. Только выставил, пока еще не было поклевок. Короче, народ, сижу я уже вот сколько времени. Чувствую, в такую авантюру я вписался. Полчаса сижу.
Ну так вот сейчас вытащил, еще подсветил на лампочке. Пока тишина. Я вообще хотел сегодня идти, я на морской стороне, хотел идти налево как бы, там на свою точку. Но вот такой ветер, ой, снег поднялся сильный. Думаю, да ну нафиг, пойду направо сюда, как бы. А направо это от туннеля, грубо говоря. Если спиной к езду в туннель стоишь, то вправо пошел к фарватеру. Тут рядом палаточка стоит, мужичок тоже там ходит. Пока пусто, смена погоды. Сейчас начинается минус такой уже. Фу. Хотел немножко лунки, чтобы были туда ближе, но палатка пока раскрыл ее, взлетает. Еле-еле удержал ее, там поставил, поджал. Я эти веревки на саморезы, на длинные, шуруповертом вкрутил. Так надежнее. Ну, зато сейчас сижу с комфортом. Главное, чтобы еще рыбка поклевала. Немножко, правда, жалею, что не пошел влево на свою точку. Вот за полчаса пока ни одной поклевки. Посмотрим. Хоть бы если бы одна клюнула, я бы уже успокоился, что ага, все-таки корюшка подходит здесь. Хотя здесь, на этом месте, ну примерно в этом месте. Мы с батей были в позапрошлую зиму, когда у нас зима теплая была. Мы на лодке здесь ловили. Ладненько. Посидим, посмотрим, подождем. Кстати, кому интересно, это вот такая печечка следопыт. Это на 1,3 киловатта. Есть побольше горелочка такая, по-моему, на 1,5 киловатта. Или около 2, что-то такое. Ну, такая интересная печечка. На ней можно чаек подогреть. Хотя, говорят, нежелательно. Типа, если закипит, залить может. Вот в этом году я первый раз ее, долго она лежала, взял с собой. Но зато с ней комфортнее сидишь, тепло от нее. Баллон, правда, уже заканчивается. Там уже так он подзамерз. Скоро новый, наверное, буду ставить. Итак, спустя 40 минут у меня вот бельдюжина. Змеюка заливская попалась. Ладненько, уже результат. Хоть какая рыба есть. Ура, народ! Спустя час. Первая корюшинка. Ну, было еще пару поклевок. Профукал. Ну, вот она. Красотка. Огурчик наш. Как чайку сядешь попить с бутербродиком, так хоп, поклевочка. Ну, вот я говорю, бельдюжина первая. Потом пару поклевок таких вялых. И вот сейчас корюшинка. Вот час я уже сижу. Одну удочку поднял где-то на 1,30 м подо льдом. Потому что мы, когда с батей были перед Новым годом, по темноте у меня постоянно клевало подо льдом. Буквально там 1,5 метра делаешь глубину. Бах! Подсек, тут же вытащил. Ну, вот одна удочка у меня подо льдом. И остальные на дне. Ладно. Пьем чай, кайфуем. Ветер не перестает дуть. Западный сандалит. Посмотрим. Пойдем сходим на улицу. Посмотрим, что там творится. Ух. Так. Чик. Опа. О. Вон там с фонариком кто-то еще стоит. Двое людей. Двое людей с фонариком. Вот поземку тянет какую-то. Там вот палатки есть. Раз, два, три, 4. Короче, у фарватера 5 или 6 палаток стоит. Где-то так. А здесь все, никого. Никого больше. Там мужички прямо с самого берега. Есть и все. Такой вот мой вигвам. Вигвам. 9 метров, короче, дует сейчас без передыха вообще, без остановки. Погодку я выбрал. Хотя я говорю, из дома выезжал, пока собирался, вообще тихо было, хорошо. А тут он тянет поземку. Как они там без палатки, там же, наверное, заметает. Лунки у них по полной.
убегаем быстрее. Убегаем. Опа. Опа. Закрываемся. Да, друзья мои, я вам скажу, палаточка решает, конечно. Прохладно, надо печку заводить. С печкой без куртки сидел. Фух. Так. Печечку вот так вот заводим. Оп. Все. Печка горит. Красота. Сейчас нагреет нам. Не будем париться. Да. Вписался я в блудень в конкретный. Друг Леха звонит. Володя, говорит, бросай ты это дело. Я, говорит, мясо взял. Бери Наташку, говорит, и приезжай ко мне на шашлыки. Я говорю, не, Лех, мне так нужна корешка, мать ее. На ночь глядя в такую ветрюгу и без клёва. Ну, загрелась по красоте. Вот такая вот палатка, называется зонт. 1,90 м в диаметре. Ну, конечно, куб получше. Там можно в полный рост вставать. Но я вам скажу, и это спасает шикарно. Вот. О чем еще с вами поговорить, когда рыба не клюет? Да, таких мелкашей. Совсем сигаретка мелкая. Здесь сейчас поклевывало что-то тоже, но никак. Вяло. Не знаю, может расклюется. Совсем мелочь он. Просто. Ох, ядрит Мадрид. Короче, время уже где-то 7:30 вечера. Ну да, почти. У меня 3 корюшины и 1 бельдюжина. И ни хрена. Ветрюга дует просто лютый. Надо вроде как собираться, что-то геройствовать, сидеть. А мне даже выходить неохота. С печечкой сижу. Здесь так хорошо. Пара чуть-чуть даже. На улице сейчас -8. Порывы до 11. Ветер 8-11. -8 уже. И вот сейчас все это собирать. Никакого желания. Хоть ночевать оставайся. Да. Блудень, короче. Не клюет в такую погоду корюшка на вечерней зорьке. Ладно, сейчас, наверное, посижу еще полчасика, часиков до 8. Погеройствую, повыпендриваюсь и буду собираться. Ну, хотел съездить. Я не смотрел даже погоду, думаю, пофиг, поеду в любую. О, что-то немножко. Ну, короче, поехал. Ладненько. Ну, классно все равно. Палатка решает, конечно. Печечка, палатка, блин, ну супер. Я кайфую на самом деле. На улице поземка, просто вот снег мелкий летит такой, тянет прям вдоль поверхности льда. А у меня луночки вон не замерзают, ничего, все чистенько. Рыбачьте, друзья. Даже в такую погоду. Оп. Короче, рыбалка у камина называется. Класс, да? У каминчика сижу такой, здесь кайфую. Короче, чешем домой. 8 вечера. Еще одну корюшинку достал. Вот здесь 2 плюса есть. Идти недалеко. И ветер в спину. Видите, поземка. Если видно на камеру. Чистый запад дует сейчас. 8-11 метров. Порыв на 11. Ну ладно. Подышали. Кайфанули. Все, переоделся. Я в машинке. Все классно. Очень доволен. Время 9 час уже. 15-20 минут.
Да, здесь классно, что рядышком, и от дома недалеко, сборы быстрые, там на Ладогу, потому что там едешь, там минимум 2 часа, там 2,5. А здесь хоп-хоп, надоело, собрался, ушел. Вот. Ну, так сказать, улов небольшой, 4 корюшины и 1 бельдюжина, но вообще ничего страшного. Такой небольшой этот, так сказать, контентик снял для вас, дорогие мои друзья. Володя на связи, подписывайтесь. Всем успехов. Гоняйте на природу, на рыбалочку, за грибами зимой. Все, всем пока.